Доброго дня, дорогие друзья, или доброго вечера, у кого вечер. Сегодня я покажу вам, как я делаю кирпичики для своего каминчика. Я делаю камин сейчас, и тем, кому интересно, можете оставаться и смотреть дальше, какие видео я буду выпускать дальше. То есть, весь этот камин, да, за одно видео, я так думаю, это у меня не получится снять. Поэтому, так, что я сейчас делаю, показываю, да. Вот у меня еще такая же штука есть. Смотрите, это обычная тоненькая салфетка, да. Вот такая вот обычная, самая дешевая салфетка. Это штучки у меня... Вот берем обычный картон, да, обычный картон, я его разрезала на 6 на 14 сантиметров, ну, квадратики вот эти могут быть разные, да, прямоугольнички, поэтому, смотря какой у вас будет камин. У меня комната небольшая, поэтому я решила сделать небольшие кирпичики. Можно было, конечно, даже еще чуть-чуть меньше сделать, но в данный момент такие. Вот, с этой стороны я полностью обклеила клеем ПВА, вот сюда загнула, точно так же его... Так, здесь, оказывается, свет у меня нехорошо падает. Вот так, что ли, поставить? Нет, все равно нет. Не очень видно. Ну, ладно. В общем, смотрите. С обоих сторон берем вот так вот. Я загибаю эту нашу салфеточку, да, пригибаю сюда и приклеиваю ее. Вот. Приклеивается она очень быстро. Клей можно, если сильно густой, ПВА, развести водой его. Если не очень густой, можно пользоваться прям так. Вот такие вот квадратики получаются. Почему у меня одни белые, а другие такие? Просто здесь был белый картон, да, здесь обычная картоночка, да. Вот, поэтому я на это не стала смотреть. Все равно я их все буду красить в белый цвет. И эту тоже, и эту, возможно, даже 2 или 3 раза придется красить. Вот. Далее ставим это все сушиться. Эти квадратики, эти прямоугольнички у меня уже высохли. И в дальнейшем я сейчас покажу, что я дальше с ними буду делать. Как я уже сказала, я взяла обычную коробку, да. Это у нас будет боковая сторона, то есть она у нас будет стоять вот так. Нет, я вру, надо было с этой стороны вот ее. Значит, надо немножко перевернуть сюда. Сейчас я это все переложу. И вот смотрите, обратите внимание. Вот обычная, да, вот картоночка получилась такая, более-менее, ну, как обычная плитка, да. А вот это у меня получилась немножко кривоватенькая, да. То есть она пополам как бы согнутая, и вот ее видно. Ее я порежу пополам, и вот эта сторона, либо эта сторона, ну, вот это скорее будет уже ровная, да. То есть вот так я ее оставлять не буду. Она как бы бракованная, я ее порежу пополам, и вот она пойдет на какие-то вот такие вот угловые вещи, да, так скажем. Сейчас я переделаю немножечко. Я беру обычный клей, это клей не силикатный, как же он называется-то? В общем, это клей называется для склеивания потолочной плитки. Его можно в интернете посмотреть. Он такой прозрачный. Хорошо, быстренько клеит. Я делаю вровень с этим, потому что эти места у меня потом будут замазываться. Так, смотрим, чтобы все было ровненько. Так, приклеиваем к низу, чтобы все было ровно. И далее мы клеим вот эти места. Таких коробок у меня будет по бокам 2. Ну, в дальнейшем вы увидите, наверное, видео. Все-таки я думаю, здесь, раз у нас такой прогал, зазор, и здесь точно так же нужно будет сделать примерно в палец толщиной, шириной, вернее. Вот. И нам нужно будет все это зафиксировать, вот так вот как бы придавить, чтобы это все у нас хотя, наверное, это будет некрасиво, да, если вот это все место, чем я буду замазывать.
Очень много здесь получается. А если так сделать? Может быть, вот эти места оставить открытыми? Все-таки я делаю на ходу, придумываю. Сейчас посмотрим, как получится. Самое главное, чтобы было красиво. Да? Когда так стоит, не очень видно. Нужно развернуть к себе. Вот так вот. И чтобы было видно вам, как это все там смотрится или не смотрится. Так. Ну и сейчас я дальше доделаю. Так, вот что у нас получилось. Вторую точно такую же одинаковую коробочку. Коробки нужны одинаковые, чтобы было симметрично, да. Вот, точно такую же вторую коробочку, одинаковую, я возьму сейчас, точно так же обклею. А потом, когда они уже все это подсохнут, сейчас я это все придавлю, естественно, да. Когда все подсохнет, я вот эти все квадратики докрашу. Ну и потом общий фон, конечно, еще буду подкрашивать, чтобы все было одинаково, чтобы вот эти вот не были видны у меня, да, надписи. Хотя можно было перевернуть, конечно, но что-то я даже не подумала про это. Но если вы будете делать камин, так скажем, да, то имейте в виду. Вот, я сделала такие кирпичики. Вообще люди делают из обычной потолочной плитки, вырезают, вот она тоненькая такая из пенопласта, да, тоненький пенопласт ровненький. Бывает там с разными рисунками, бывают вот даже в форме кирпичиков они, ну, в общем, всякие разные, да, различные. Вот. Чем больше они будут похожи на кирпичики, либо обычные простые, либо с каким-то вот там точечным каким-то там дырочки какие-то, да, или вмятины, там, ну, что-то такое вот, структура со структурой более-менее похожа на кирпич, тем красивее они у вас, естественно, будут смотреться, да. Вот. Но у меня пенопласта не было, я в данный момент просто решила сделать из того, что у меня было, да, чтобы не... так скажем, не заморачиваться, не ходить в магазин, не покупать. Я делаю из того, что у меня есть. Вот эти кирпичики я делала, ну, буквально 2 дня, наверное, у меня ушло, чтобы все это нарезать. Здесь в каждом кирпичике у меня 3 слоя картона. Вот, картон есть везде, в любом магазинчике, да, можно его взять. Поэтому вот такие дела, дорогие друзья. Если вам было интересно это видео, если вам интересно продолжение, ставьте лайк, пишите ваши комментарии. Пока-пока. Продолжение следует.